Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою прийду на світання садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже словом, матусю, не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені коло ангел співає, і рано смертельно уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мамочку, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти була, в мене одна, мамо, не плач, я повернусь весною. В пташку пташкою вдарю свою, прийду на світані в садок і розсою, а може, дощем на поріг упаду, голубко не плач, так судилася ненько вже словом матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені коло ангел співає, Мамо, і грана смертельно вже не болить. Тут знаешь, Матуся, и тут сумно бывает насправді. Душа за тобою родненько щемлется. Мамочку, извини за черную хвостинку. Я хочу э, обратиться ко всем. Вот, э, Олега уже никто не вернет. Он уже перед Господом. Господь знает, где душа его. А я думаю, что очень важно задуматься о тех людях, которые остались сейчас здесь. Родных и близких а тех, кто сейчас там защищает нашу Родину. Не остывать в том, чтобы помогать им, потому что мы, как волонтеры, сейчас занимаемся тем, чтобы собирать продукты, денежные средства, обувать, одевать ребят. Понимаем, что сейчас люди немножко устали от этого всего, подыстратились. Но я думаю, что если мы не будем остывать в этом, то они будут чувствовать эту поддержку, и тогда нам ничего не страшно. Я думаю, что тыл надежный тыл. Это не 50, а 90 процентов – это победа. Надежный тыл. А надежный тыл – он состоит из тех людей, которые остались здесь, да, и которые должны понимать и чувствовать поддержку, особенно те, которые потеряли родных и близких. Я сейчас говорю конкретно об Ире, о Быре, о ее семье. Потому что эта утрата невосполнима. Только Господь может по-настоящему утешить человека. Мы можем поддержать, какие-то слова сказать. Вот. Но и это необходимо. И пускай Господь нас благословит в том, чтобы стремиться к миру, к любви, к взаимопониманию. И пересмотреть у нас в Украине сейчас удивительный шанс. Удивительный шанс. Возрождение Украины. Понимание, что наш родной город, наша родная область, наша родная страна, они дороги для нас. Что это наша страна. И мы в ней можем навести порядок. Если мы будем начинать с себя. Заботясь друг о друге. Не забывая друг друга. Пускай Господь нас в этом благословит. Слава Украине! и слава. No. Ми пам'ятаємо усіх наших загиблих хлопців і думаю, що і далі ми будемо їздити в Херсонській області і встановлювати такі стандарти, щоб та ворога падла, бачила і боялася лізти на нашу землю. нас Небесні полки поповнюються найкращими синами України. Це не для того, щоб залишилися тільки погані, це назідання тим, хто прийде за ними. Вони показали нам шлях, шлях боротьби, боротьби за нашу незалежність, боротьби за краще майбутнє України. І ми не повинні їх підвести. Ті герої, які полягли, вони віддали життя, надіючись на те, що ми станемо наступними, хто продовжить їхню справу. Груэй не умирает. Слава Украине. Слава Украине. Слава Украине.